Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы находимся в поселке Рощино и в одной из наших торговых точек. Давайте же пройдем внутрь и посмотрим на магазин поближе. Здесь вас будет приветствовать менеджер Светлана, которая даст исчерпывающую консультацию по отопительным приборам и их установке. Эти и другие отопительные приборы вы можете приобрести у нас в сети розничных магазинов «Прокамины».